Всем здравствуйте, с вами Евгений Дуинов, и мы продолжаем цикл роликов «Мир технологий» компании АСПП. Сейчас перед нами находятся два мотора с виду идентичных. Один из них классический Golden Motor Magic Pi 2, который смонтирован в раме. Это бесколлекторный двигатель на постоянных магнитах. А второй в корпусе от того же Golden Motor самый первый образец нашего мотор-колеса с асинхронным двигателем с совмещенными обмотками. Многие из пользователей задавали вопрос про свободный выбег. Как он отличается, есть ли различия. Поэтому сейчас проведем наглядную демонстрацию. Как видно, моторы одинаковые, цепи у них нет. С виду одинаковые. Цепей нигде нет, нигде ничего не затирает. Фазы ни одного из моторов никуда не подключены. Ни у первого, ни у второго. Это не просто свободно, никуда не подключены, к чему, нигде, ни с чем никак не взаимодействует. Вот для начала мы берем, легонечко толкаем асинхронное мотор-колесо. Видим, как оно продолжает вращаться. Теперь берем, то же самое делаем с BLDC двигателем. Оп, и все. Попробуем сделать это энергичнее. BLDC двигатель, асинхронный двигатель. Это вот тот самый свободный накат, свободный выбег. Многие говорят, что вот безредукторные мотор-колеса на постоянных магнитах, если на них ток не подавать, они не создают никакого сопротивления движению. Однако, на самом деле, обмотки двигателя все время являются соединенными. Поэтому переменное магнитное поле, которое создают подвижные магниты, наводит в них ток. А этот ток, в свою очередь, создает свое поле, эти поля взаимодействуют и создают тормозящий момент, который препятствует движению. Поэтому у всех безредукторных моторов достаточно плохой свободный выбег и накат. Для того, чтобы эту проблему победить, используют обгонные муфты, аналогичные онным в трещотке или в кассете велосипеда. Точнее, не в кассете, а непосредственно в барабане кассеты велосипеда, которые позволяют двигаться свободным накатом, когда батарея разрядилась. Бесколлекторный же двигатель достаточно значительной мощности. Он создает серьезное сопротивление движению, даже если батарея разряжена и полностью отключена от него. Всем спасибо за внимание.